От живого мужчины Виталия Р. С полными правами человека, живого человека по национальному признаку Украины, гражданством Республики УССР СССР по праву рождения народ Украины, что на земле славянского рода, народа Украины, на суше земной тверди и территории, и в государственных границах, известных миру и определенных Декларации о государственном суверенитете от 16 июля 1990 года. Ось декларація про державний суверенітет України, і тут чітко прописана вся територія. Територія тут прописана лише територія як територія УРСР Української Радянської Соціалістичної Республіки. Не дивлячись на те, що це декларація про державний суверенітет України. Коли мова йде про територію України, то вона іде про вона визначається законом номер 180 95-го року щодо ратифікації міжнародної конвенції між урядом України і урядом США, де чітко визначена їхня юриздикція. Територія України находиться виключно в територіальному морі на морському дні. І це ви можете самі з'ясувати. Тепер продовжуємо декларацію О прикращенні в республіки війни і активних бойових дій, частных вооруженных формирований, корпораций, собственности иностранных субъектов права, в том числе с закрытием финансового периода и обязательством Государственного банка СССР, и в том числе и согласно с СТУИ КИ от 1666 года. Последнее касается, особенно касается Карла III Соединенного Королевства Великой Британии. Объяснять не буду. От апреля 2024 года. А живой дух Творца воплощен в теле живого мужчины с именем Виталий Р. Из плоти и крови и прочего, с полными правами человека, живого человека по национальному признаку Украины, с гражданством республики УССР, СССР по праву рождения. И это народ Украины. И это единственный источник власти в республике. Носитель суверенитета и государственной власти. С именем Виталий Владимирович Мельничук по роду на земле славянского рода, народа Украины и территории и государственных границах, известных миру, а именно в этом мире, Соединенным Штатам Америки, Организации Объединенных Наций, Ватикану, Соединенному Королевству Великой Британии и Северной Ирландии, а также другим и определенных деклараций о государственном суверенитете Украины от 16 июля 1990 года, номер 55-12. Объявляю для всех самозанятых субъектов иностранного происхождения Ватикана и Папе Римскому Франциску, Королю Карлу III, Соединенного Королевства Великой Британии и Северной Ирландии, правительству Соединенных Штатов Америки, правительству Украины и Организации Объединенных Наций, в том числе и для а, их корпораций, а, которые обозначаются как а, аббревиатура Украина или Украина Лимитед, РФ или Россия о безотлагательном принятии мер и немедленном прекращении войны их корпораций в нашей республике и запрещая дальнейшие любые активные и любые другие боевые действия на нашей земле славянского рода, народа Украины, на континентальной суше земной тверди над уровнем моря, территории, известной всему миру и в границах определенных в Декларации о государственном суверенитете Украины от 16 июля 1990 года. Руководствуясь при этом собственной волей и повелением, вашим основным законом, принципами и нормами международного права, пятью конвенциями о правилах ведения сухопутной войны, основополагающими правами и свободами человека, международным пактом о, о гражданских и политических правах Организации Объединенных Наций, в том числе по финансовому обеспечению, Государственным банком СССР уставам Организации Объединенных Наций и другими международными нормами и принципами права приказывают немедленно прекратить в республике любые ваши активные боевые действия вооруженными формированиями ваших корпораций на нашей земле, на континентальной суше, земной тверди, над уровнем моря, территории, известной всему миру и в границах определенных в Декларации государственного Украины от 16 июля 1990 года и Уставом Организации Объединенных Наций частных корпораций, именно а, которые подаются как аббревиатура Украина или Украина Лимитед, Россия или РФ, собственности Соединенных Штатов Америки, Соединенного Королевства Великобритании и Северной Ирландии и других субъектов права, а также прекратить геноцид народа Украины и военные преступления против человечности во всех без исключения областях нашей республики главному прокурору Международного уголовного суда и другим международным субъектам Организации Объединенных Наций, Ватикану и Королю Соединенного Королевства, Великобритании, Северной Ирландии принять безотлагательные меры – юридические, финансовые, политические, гражданские – с немедленным прекращением финансирования зарегистрированных на их территории корпораций, таких как Украина, тр... э, э, все большими буквами, или Россия, или РФ, или Украина-Лимит, что де-факто являются их собственностью, в том, числе, в том числе относительно ареста всех их активов, корпораций и всех причастных к геноциду народа Украины и военным преступлениям против человечности. Осуждение их за военные преступления, геноцид народа Украины в республике на землях славянского рода, народа Украины, в том числе за эксперименты над мужчинами, женщинами и их детьми с полными правами человека, живого человека, а именно медицинскими, гражданскими, социальными, религиозными, финансовыми и политическими над народом Украины, советским народом. И это согласно закону Украины, статьи 9. О правонаступности Приказ это воля источника власти Народа Украины, советского народа и, и к исполнению Всеми без исключения Субъектами, что взяли на себя Обязанность, в том числе по Систуике от 1666 года И завету Ричарда Гравета Обеспечить Всех мужчин, женщин и их детей И семьи Всех, всеми политическими Социальными и гражданскими правами Ще раз нагадую, перейду зразу на українську мову. І ще раз нагадую, що всі так звані органи державної влади місцевого самоврядування в Україні, і в тому числі в Рівненській області, покликані забезпечити усіх чоловіків і жінок, всіма і їх дітей, всіма політичними і громадянськими правами, усіма політичними і громадянськими правами і не займатися вимагательством за. Так звану оплату ЖКХ чи електроенергії чи газу, okay. а покликані а води, okay. да, а покликані, покликані забезпечити всіх чоловіків і жінок всіма політичними і громадянськими правами. А згідно декларації про державний суверенітет України, так в них взагалі є обов'язок у відповідності з розділом 6 декларацій про державний суверенітет України, де зазначається, що Вся власність, яка є на цій території, а територія є української РСР, покликана в першу чергу забезпечити всіх, всіх жителів Республіки нашої на нашій території, всіма матеріальними і духовними потребами. Ось декларація про державний суверенітет України. Ось ось. І ось тут для всіх чиновників поліцаїв. І прокурорів і суддів ЄСБУшників. І Ось тут написано, що ви покликані забезпечити всіма матеріальними і духовними потребами всіх громадян Республіки, а не займатися произволом і геноцидом народу. На цьому все. Я думаю, нас знов-таки почують, а якщо не почують, ми знову направимо всі документи в всі е, міжнародні інстанції. На цьому до побачення до наступних випусків.